Первый день моря. Красота. Вика! Вик! Вот мы на море пришли. Вчера были на море, но быстро ушли. И есть острые камушки, об которые можно и порезаться. Смотри, чтоб не сдуло тебя, не снесло волной. Маши привет! Решили пойти с утра пораньше на море. Она холодная. Холодная? А вчера была холодная, как пришли? Вчера была холодная? Вчера теплая была, А, ну не надо брызгать. Не брызгайся. Так что вот так море. Отдыхаем. Мы пришли пораньше, пока не так жарко. Ну, может, еще попозже потом придем. Это мы. Волна с утра. Чего? меня бросила спокойно. Чего так? Садись. Вика, Вика, садись. Шоу уральских пельменей. Да. Ну ты снимаешь? Да. Доброе утро. 5 утра. 5 часов утра мы купаемся. Нет, уже не 5. 6. Зато прозрачно вода. Я не такая рискованная еще нырять. Пойдем. Нормально. Она холодная. Я еще не одевалась, Вик. Ну потом ты оденешься. Конечно. Вадима на уши будет теплее. Не могу плыть. Ну? Ну? Я могу раскинуть. Молодец. О, поезд такой, чуть-чуть. Не могу. Опять поезд. Ноги. Его не видно, я так сижу. Я тебя...
видно поезда там. Опа. А тут вода теплая. Ты глаза не мочи. Аккуратнее. Тут вода прям вообще теплая. Ну, хор... Давай к нам. Я ж не... Я... Не надо. Морская пехота. Воркута. Вот это. Коми. Чего это ты там уже Холодная. считаешь? Да? Ноги. Не будет не видно. Поезда этого. Вода прозрачная вообще. Вот теплая. Ты чё кричишь? Поехали! Только в глубине просит. Пока все спят, а мы купаемся. Я хотела туда, туда точно. Все равно мама уходит. Что такое? Опа. Ай. Да господи, что там у меня такое? Куда там такое? Жестко. Мама, у тебя там голову. О! Здрасте! Здравствуй! Что ты тут ходишь? А, друг?
Вы далеко поплыли? Далеко поплыли? Ага. Вода очень чистая. Буль-буль-буль-буль. Хороший камень, ну хороший, классный. Мы тут уже все обходили. Пока люди нету, вода идеально чистая. Да? Я вас уже потеряла. Смотрю не туда. Вот этот камень нашла. А, ну смотри, какой камень большой. Глубина. Сейчас камень воды будет большая. Вот, видишь? А, А ну, раз, и такая глубина сразу. Какой камень большой? обалдеть. Ну, Тапочки убери, смоет. не смоет. Не успеет смыть.